ребят, я вчера начал говорить, что у меня неисправность, а неисправность вот в чем заключалась. Перестали гореть габаритики на левой стороне. Вот, отгнил проводочек. Вот здесь вот. Вот зелененький. Я уже все заизолировал, соединил. Сейчас отбортую гофру. Ну и в принципе все. Так, сейчас камеру поставлю, не знаю, будет видно, нет. Сейчас соберу. Две лампочки заменил. Стопы уже поменять бы надо, уже все подходит к концу их срок. Банально провода отгнивают. Ничего не работает. Ну вот, с той стороны лампочка перегорела. Лампочки у меня пока нет. Сильно не буду затягивать. Все свое не выработали. Ну вот, вся неисправность. Вся неисправность, все отлично. Все горит. Сейчас проверю. Да. Стопы уже надо поменять. Все. Вот. Как-то так, ребят. Все. Сейчас заизолирую. Лампочки поменял. Отлично. По уму-то бы поменять бы их уже. Уже они древние, как говно мамонта. Так. Все, сейчас это все на место. Вот такой вот смазочкой брызгаю контакты. Проникающая смазка синтетическая. И нормально. Все. Отлично.
Весь день с машиной сегодня. Ну а куда деваться? Куда не денешься. Оп. Сейчас камеру вот так поставлю. Видно. Ну, буду заматывать. Вот. Зараза, соль все отгнивает. Готовим. Вот как-то так. Как-то так, ребят, все. Все отбортировал. Все замечательно. Ну вот, все. Вперед из песни. Так.